Итак, друзья, всем снова здравствуйте. С вами Гашек, Андрюха. Всем привет, ребята. И Шурик. Привет всем. И Санчо. Да, сегодня он Шурика от бабушки, забрал, надо его в футбол записать. Едем сейчас на стадион посмотреть, есть ли здесь секции футбола. Вот. А так я его в школу он отдал. Один денек походил, говорит, понравилось. Я говорю, ну давай. Но у них там эти каникулы начались, поэтому только с сентября. Сейчас вон на стадион дойдем, не знаю, спросим, поинтересуемся. Ладно, суть не в этом. Что у нас сегодня по ролику? Андрюха, ну-ка расскажи быстро, поднакидай. Ну, ребят, походу будет у нас сейчас плавание. Да. Помыться надо. В баньку я не успеваю сходить. Придется мне искупаться в речке, ребят. Далее будет, увидите. Гашек вам расскажет. Да-да. Сейчас съездим искупаться потом. Вот. А то что-то душно, да я еще что-то... Какое число-то у нас сегодня уже? 20-е. 20 число, еще ни разу не купался. День летнего солнцестояния сегодня, ребят. Ладно, хоть не другого какого-то Да. состояния. День равен ночи сегодня будет. День равен ночи. Да? А вчера был праздник. День, как их? День пикника. Вчера был. Оба. О, ни хрена себе. Первый раз про такой день слышу. Вот, да, чем мы съездим искупаться, не знаю, конечно, получится, нет. А то что-то погода у нас нифига не айс. Солнца не видать, тучи. Вот, но на улице духота. Освежиться бы не мешало, да? Вообще, ребят, на улице духота вообще. Ты душный просто. Я, ребят, даже утром побрился, я знал, что сегодня будет Ой, у ты нас. красавчик. Купание будет, побрился вообще. Нифига себе, прям четенько побрился. Да, Даже где четко, волосики не торчат. да, побрился. Молодец, Андрюха, молодец. А ты не бритый. И Сашка побрился, смотрите, и постригся. Постригся, Сашка. Сегодня Сашка будет меня учить, как надо плавать под водой. Я не умею. Сашка меня будет учить, да, Санек? Ну скажи, будешь меня учить? Да, буду. Да, буду. Громче говори, Сашка. Ты сам-то умеешь? Под водой, да. Под водой, да? Вот, ладно, пойдем, на стадион зайдем, спросим, что-то как, да потом отправимся в плавание. Фиг его знает, как так? Тоже, набор только с августа или сентября, сейчас все в отпуск уходят. Блин, не знаю, мы раньше, когда в детстве были, всегда в секции ходили, и летом все работало. Все поменялось. Что ты расстроился, Шурик? Я ищу, где сокол. Сейчас, да, прогуглим еще одно место. Может, туда сгоняем, А так, что я ему говорю? Бери мяч. Мяч я ему купил. Деда купил. Я говорю, ходи вон. Мы раньше он тоже там, есть футбол, есть секции, у нас нету. Пофигу, он собрались толпой и играем все лето в футбол, мяч пинаем, нормально. На футбольной карьере ставим крест. Да шучу. Позвонили сейчас там тоже, с сентября. Вот. Ну ладно, что. Как я и сказал, Санек, просто бегай, бери мяч, ходи на школьник и играйте в футбол. Вот и все. Лайфхак вам. Не обязательно секцию, а секцию можно, да. Ну что, главное, у Сашки есть мяч. Начнется, когда тренировка с сентября. Да, тогда и будут ходить. А так вон, лето, поле, бегайте. У меня еще есть и вратарские перчатки. А? И вратарские перчатки еще есть. Да, заказал себе 2 пары вратарских перчаток на ВБ. Пришли, они на меня налазят. Ладно, ребят, все, мы, не знаю, получится купаться, нет, а то что-то вон дождик брызгает. Но постараемся съездить туда. Друзья, не получилось у нас съездить искупаться. Вот, потому что охота ролик сегодня снять, а в 3 часа передают дождь. Надо нам успеть. Да, Андрюха? Куда побежал-то? Куда ты побежал? Здравствуйте, ребят. Колобок. Ребят, посмотрите, какая красотища вообще. Да все уже видели, Андрюха. Ну что, ребят, всем еще раз здравствуйте. Вот я переоделся. Вот такие у меня шортики, А искупался. что я с ногами-то? А? С ногами? Расчесался. Это я у Елы-Палы ночевал туда-сюда. Опять что? Не, когда, месяца 2 назад. Когда-то. Да где у тебя нормально же было-то? Нормально. Вот голова уже проходит, видите, все нормально, вот. Так ты не чеши так ноги-то.
Вот. Почесывается от этих жуков. Да, что у нас сегодня по плану? Ну, когда-то дрова-то укладывали, забыли крышу сделать. Вот, надо. Тут видите, пустота. Оп. Вот, надо, короче, сейчас это будет натянуть. Ну как натянуть? Андрюх, пойдем прям с той стороны. А? Или ладно, вот бери лопату. Беру лопату. Да, вон туда поддевай ее и туда закидывай. С другой стороны черенком прям. Да не мне по лицу-то. Так, вот туда, туда. Вот так вот переверни. Вот черенок называется. Вот сюда вот поддевай. Иди, что ты встал-то? Куда идти? Вот сюда посередине. Вот. Вот и туда ее. Толкай ее туда. Давай. Чего? Толкай туда вперед. Чего все-то? Потише. Что не идет? Че не идет-то? Андрюха. Там заклеено все. Да, конечно, заклеено. Смотри, отпусти лопату. Вот так вот берешь. А, ту елки-мотки. И все. А, еще? Да. Я хотел сунуть туда. Сунуть надо в другое место. Да, в дырку, да. Да. Сунуть он хотел. Да, надо, короче, сейчас это залезть. Саморез у меня есть. Так вот поднатянуть и сверху такую же доску какую-нибудь зафигарить. Сейчас что-нибудь посмотрим. А где у меня доска там вдруг была длинная? Ты куда ее тогда дел? Доска-то у меня здесь длинная была. Ты куда ее дел тогда? Я никуда не девал. Как это? Не знаю. А, вот она, наверное. Вот она, да. А, вон ту он достань из-под поддона, вон ту. Из-под поддона какую? А, чужую. Вот это? Не, вон ту. Вон ту, ты посмотри как, да. Да не, эту, вон ту доску, да. Ага, хуй вытащишь. Да? А если, Это всё попробовать? Повалится все. Ну попробуй-то, я попробую, а все повалится, и потом складывай. Ой, меня подальше. Ты, о, ничего не повалилось. Блин, она короткая. Да. Ну ладно, мы сейчас это поддон. Опа, вот так вот это все и происходит. А, опять беда. Так, подожди. Сейчас, у меня где-то здесь еще одна доска должна быть. Подлиннее. По-моему. Или ни хрена не должна быть. Это не то. Во, Андрюх. Вот. На, Вот это. держи. Вот это и пойдет. Неси ее туда. Ну, там уже и саморезики имеются. Они ништяк. Так, сейчас я, короче, дрель достану. И будем фигарить. Ты сейчас мне тут вообще все сломаешь. Не пошла, говорит, что ли? Вот теперь подсовывай и фигарь. Ну что делаешь руками-то, Андрюх, ты не руками не сделаешь. Вот лопату возьми. Да, лопату, а доску потом положу. Ну конечно. Все правильно. Или оставь пока, давай этот удлинитель размотаем. А то сейчас опять крутится, Андрюх. Оставь, говорю, пока. Ой, ну как об стенку горох, а? И теперь ложим доску. Да куда ты ее ложишь-то? Иди дрель сначала размотай. А, дрель. А доску пусть здесь? А? Доска пусть здесь? Да пускай пока лежит. Так, дрель, что же? На, вот этот удлинитель. Тащи за конец, что ты. Не умеешь за конец хвататься. Куда? Вон к бане. Подключай его. Вот сюда, да? Да. Включать? Включать. Да, вам это понравилось, как Андрюха это работает. Вот, сейчас он будет и дрелью пользоваться. Я бы сам, конечно, прикрутил. Сейчас больше нервов, наверное, будет. Ну ладно, хер с ним, пускай делает. Что делать? Все, Андрюх, что? Что надо делать? Бери дрель. Бери дрель. Да ты не за мной повторять. Бери дрель. На, разматывай ее. Разматывай. Ну, смотри, опять. Вот. Давай. Лови ее быстрее, Андрюх, лови! Сейчас обратно зафигарит. Да. Оп.
разматывать дрель. Надо ее хорошо размотать. Конечно. Не так, не тяп-ляп. Оп, Оп. обратно. Не тяп и не ляп. Пускай что, пускай обучается чему-то. Ага. Молодец. Молодец, Андрюх, Так, молодец. Включаю. Включай. Вот с этой стороны, да. Включаю. Включил. Включил, да. Тихо ты. Че тут? Подноси вон туда к себе. Подноси вон туда. Все, ставь. Все. Ложи дрель. Бери доску. Вон тут, да? One, two. Которую мы приготовили. Зацепила меня. Давай, что ты. Обходи с той стороны. Или с этой обходи. Вон залазь по поддонам туда наверх. Кому? А? Что? Куда залазить? Туда наверх залази. Поэтому что? Да. С доской этим? Да блин. Как хочешь. Я не Если тебе умею, с доской удобнее, Я не умею. сейчас научишься, что ты боишься. Залазю на эту. А, ну да, чтобы она не падала. Конечно. Десантники народ решительный и смелый. Аккуратнее только. Все, давай поправляй ее. Сюда, да. Оп. Ложи вот сюда вот доску сверху. А, и залазить туда на крышу еще? Да зачем? Сейчас мы лестницу подставим. Ложь доску-то. Где ты там? Ты не так ложишь-то. Не так? Вот так вот. На край ложи ее сюда. Вот. Ой, тут даже эти есть. Саморезы, да, там есть. Че, это вся длина, да? Так вот на край вот сюда вот прям ложи, выравнивай ее. Вот так, таким макарчиком. Да. Вот, вот теперь Тип наши того. техники. Нормально, да. О, ни хрена не во. Че? Не, давай, отодвинь, надо саморезы выкрутить вот эти. Сдвинь ее маленько. Че, Да. че? Слезай. Что слезай? Слезай, говорю, Андрюха. Что, Прыгай, потом залазишь? сальтуху, конечно. Потом залазишь, что ли? Да. Ой, блядь. Матом не ругайся. Нас смотрят женщины и дети. О, молодчик. О, смотри, бери лестницу вот эту. С лестницы сейчас поудобнее будет. Ну вот, представляю ее. Так, правильно ли? Да правильно, кверху поднимай ее, да. И туда облокачивай. Ай, молодца, ай, молодца. Так, Поставь ты ее по примете. Повыше поднимай. вот так. О, Я еще. Вот так. о. Давай, бери дрель. А доску? Доску не надо саморез выкрутить. Ага. Беру. А, выкрутишь? Да. Дай я тебе там поменяю. Вот все. Залезай, выкручивай вот эти саморезы, которые по краям. Че, сыкать-то? Вот сюда один положу. Посикивает. Вот эти все саморезы. Да. Уже ты все тут нормально? Да. Ты начни вон оттуда, потом переставишь лестницу. Вот, Андрюш, саморез, вот, видишь? Ну вижу. Вот, ближе, А. да.
Отпусти сюда, заклинивай. Что такое? Ладно. научи. Держи двумя руками туда. Нормально, давай. Да куда ты вырываешь-то, открути ты? Держи дрель прямо, ровно, да. Да ладно, пускай учится. Ну, блядь. Да все уж, открути его прям рукой-то. Нет. Давай сюда. Вот и следующий также. Да заведи дрель с другой стороны. Во. Молодчик. Да погоди, ты не попал туда. Попал. И прямо же надо, да, Славик? Ну передвинь лестницу, раз неудобно. Вот так, вот. Ты сейчас двигай в другую сторону-то. Да, конечно. Типа так, да? Типа, да. Нормально лестница? Нормально. А, блядь. Будем себя трахать. Ну-ка, дай-ка мне дрель. А? Дай мне дрель. Или только не роняй. И не нажми, а то же руку мне профигаришь. Вот и все, Андрюшка. Дело. Давай. Сейчас вот это еще выкручу. А. Понял как? Все очень просто. Вот ты надави на дрель-то, что ты боишься-то? Вот. Все, и дальше так же. Да. А он с другой стороны выкручивай. Потом ты переставишь лестницу. Короче, таким макаром Андрюха сейчас выкрутит все саморезы, да, Андрюшка? Чтобы они нам не мешались. Наживил я, короче, это. Сам залез. 2 саморезика фигарил. Блин, нету длинных саморезов, придется ногой зафигарить. Ну все, что, крыша готова. Да, это друг. Да, все нормально, дождь не попадет туда. Ну, Да. По технике безопасности надо вот загнуть все эти херни. Дабы... Я-то, конечно, не достану, но вот Андрюха... Блин, саморез, конечно. Ладно, пускай будет. Но вот Андрюха своей головой может. Дальше надо сходить в теплицу, подвязать помидорки. Ты как огородник бывалый, сейчас будешь помидоры подвязывать. Подвязывать? Да, В теплице-то? да. Но сначала надо освежиться под вентилятором. Пол беды у нас сделано. Да, вот, все, нормально. Все чики-пуки. Затянут. Надеюсь, теперь ветром ее срывать не будет, да? И даже капля дождя не попадет на дрова. Стопудово, да. Пускай теперь дрова сохнут, все будет ништяк. А то у нас с этим летом что-то это... Пол-лета уже прошло, и одни дожди фигарят. Но все равно градус такой нормальный, духотища. Вот. Ну что, Андрюх, предлагаю пойти по стопочке дерябнуть. Нам тут вон какую красоту навели. Закусочка запотевшая. Ништяк. Так, ну что, Андрюха, наливай по половинке. Ладно. Давай, наливай быстрее. Сейчас. Постопорю в мандельню, да пойдем дальше дела делать. Половиночку, да. О. Себе половиночку. Сначала по одной, потом по половинке. Закрывай. Закрывай, да. А закрывай, сам все знаешь. Ну что, за работу? Давай. Давай, давай, закушивай, Андрюх.
Огурчик, помидорчик. А я думал, это не водка. Поработали, выпили, дальше поработали. Да, кстати, сейчас еще готовка будет в тандыре. Сейчас расскажу, что будем делать. Да? Да. Да. Ребят, вот самая закуски, да, вот такой закуски, самое лучшее вот не редиска, не огурчик, укроп, ребят. Самое полезное. Да, ну все хорошо, летом-то вообще шикарно. Закусочку, редисочку, помидорчик, огурчик. Бомба. Ребят, здесь вообще закуска великолепная. Ну Как что, салат похавал, да, Андрюх? ребят, редиску попробовал, укроп попробовал, помидорчик попробовал и, конечно же, попробовал огурчик. И стоит на. Ладно, чё, перекур окончен. Идем заниматься дальше. Погнали, давай дальше делами заниматься. В принципе, что делать-то осталось, хер ни хера. Тут Танюхи с Костяном помидорки подупали. Я тут, конечно, подвязывал. Вот. Надо вот это вот приподнять, сейчас колышек фигарит. И сюда сразу колышек. Так остальные-то все нормально. Давай, пошли, Андрюх, за теплицу. Вон туда, сбоку. Вон там, видишь, сбоку колышки. А? Колышки сбоку, видишь? Колышки? Не вижу. Ну, нагнись пониже, значит, увидишь. Вот эти что? Да. Ну и что? Два бери. Такая работа будет, что ли? Да. А что, тебе не нравится Вот такая вязывать? работа? Вот вязывать, да. Давай сюда идем. Так, что у нас тут помощней? Сейчас сюда. А, понял. Понял. Понял, соображаю. Мама так делала. Мама так писала. Давай второй. Второй. Так. Это Так, сюда вот рядышком вот. так надо поднять, да? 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 Правильно? Да. И не сюда, Славик, а на другую сторону. Да, Славик. Вот так вот. Вон, Андрюх, ножичек бери, в ведре лежит. Давай, не падаем. Отрезай вон веревочку, на теплицу вези сзади. Большую, маленькую. Ну, чтоб привязать. Ну, вот так Да. Ножик пусть есть. Вот, давай, привязывай. Сейчас, подожди. Давай, привязывай. Вот здесь. Сверху, вот здесь. Вот здесь, да? Ага. И привязываем На бантик. на бантик. Так где ж ты, ебаный брыгай? Да не ори матом-то. А, ты пока. И на бантик завязываем. Ты что, это под камеру? Ну что ты, Андрюх? Да тихо, сильно не привязывай. Вот. Вот. И теперь на бантик. Подросла маленько. О, нормально. На бантик, да? Да. Вот такие у нас будут бантики. Да что? Вот так. Андрюх, ты что, разучился вязать, Вот что ли? так присяду. Ты же огородник со стажем, Андрюх. Да. Это... И на Ну, бантик. всё. Ну вот так вот пойдет. Да, все, Да. стоит. И, Так. и второй также давай. Что ж надо? Ну вот этот. Бантик. Отрезай тоже веревочку. Веревочку. Так, а здесь у нас что? Здесь пока нормально. Брух. Жара в теплице вообще беда. Да, какой привязан? Вот это. Вот сам первый, да. Да? Да. Где-нибудь тоже сверху, вот здесь вот где мой палец. Аккуратнее только. Все, Андрюшка молодец, огородник.
Давай зачетку 5 поставлю. И вот так. Слайд пойдет вот так? Да, все Все нормально. дела. Огурчики тоже вон уже подвымахали. Вон укропчик всходит. Здесь пока что-то ничего не всходит, кроме травы. Все, Андрюха. А нас не будут ругать, что это же не наши помидорчики. А? Не наши помидорчики. Да не, наоборот, спасибо скажут. Так, ладно, тому товарищу я. Все, пойдем Посмотрим. теперь заниматься готовкой. Что мы сегодня будем, кстати, готовить? Взяли вот такие стейки, форели. Вот они сейчас размораживаются. Пойдут в тандыр. Давай, руби. В тандеме будет? Руби, не отвлекайся. Короче, да, стейки будут. Вот. Мои любимые грибочки, фаршированные фаршем. Вот такие шампиньоны специально взяли для гриля. Вот. Выложим их на решеточку, будет бомба. Люблю вот эти грибы. И в принципе-то все. Ну и соответственно, что? Зелень, шмелень. Вот. Не, ну грибы вообще прикольные. Здоровые. Офигенно. О, опять не сюда, Андрюха. Вот доска идет посередине. Ну давай, убегай. На нахер. Красава. Как раз. Как раз, да. Блин, люблю так вот эти грибы в тандыре, вообще офигенно. Оба, мимо, Андрюха. Мимо. Почти получилось. Но мимо. Во, малорик. Вот и все. Тандыр у нас раскочегаривается. Ништяк. По полной программе. Пошла жаришка. Андрюх, можешь вон тебе ветки накидывать? А? Вон тебе ветки туда можешь накидывать в тандыр. Что-то, блин, дождь обещали. По-моему, его, наверное, и не будет ни хера. Может, только вечером. Жара вообще, блин. Все, ладно, что? Тандыр кочегарится. Сейчас будем потихоньку вот эти ветки там сжигать. Избавляться, так сказать, от этого мусора. Так, ну что, друзья, приступаем к готовке. Тандыр у нас конкретно раскочегаривается. Вот. Ну что, Андрюха, готовишь сегодня опять ты? Я единственное только сейчас, что сделаю, это порежу быстренько лучок. И все, остальное все будет делать он. Ну и плюс-минус покажу, как зафаршировать грибок. Готов, Андрюха? Что-то ты не весел. Готов ли, говорю? Готов к труду Умкает он. и обороне. Да, что нам понадобится? Нам понадобится фарш. Вот, взяли свинину, говядина. Вот. Чесночок, лучок. Соответственно, грибочки. Ну, в принципе, все. Также, да, пока остывают, точнее, это, блин, размораживаются. В принципе, уже разморозились стейки форели. Вот, ну что, приступаем. Сейчас, ребят, я быстренько лук порежу, и дальше Андрюха, короче, будет заниматься. Все, ребят, лук я порезал. Вот. Это за борт. Давай, высыпай, Андрюха, лук. Вот сюда, прям в лобаечку. Ты руки только что поможет. Ничего, если руками или ножом? Да пофигу. Да, аккуратненько, аккуратненько. Хоп. Все. Как говорится поговорка, поспешишь, людей насмешишь. Базара зира. Аккуратненько, чтобы на стул не попало. Так, Бери фарш. фарш. Держи. Ножичек, давай открой. А я хотел чик. Вываливай его сюда. Да, лучка чисто так, для сочности. А вот еще. Вываливай сюда, говорю. Это нам не понадобится, нам одна нужна. Вывалил. Все, мять туда. Да. Так, бери чисти чесночок. Чеснок чисти. Что у тебя за привычка? Это что? Типа не слышал. Вот это не нужно, да? Нет, конечно. Мусор. Мусор. Сразу удаляем. Знаете, вот так вот поставлю сюда чистить. Ой, как хорошо очищается, да? Молодой чесночок-то. Уже готовы. Да? Сюда. Да. Или сюда. Да положи куда-нибудь, Андрюх.
Какая разница, куда ты его положишь? Сюда, туда. Хлоп и все. Не, молодой вообще хорошо чистится, да? Да, да. Андрюх, хватит нам 5 зубчиков. Вот, давай, теперь на мелкой терке натирай. Да, ага. Да? Или вот этой? Нет. Прям сюда. Не, на пол, фри, нахер сюда. Да поставьте терку-то, что-то как схватился. Вот, смотри-ка, а. Вот и все. Ну вот и все, да. И все. Почти все. Как чесночком запахло офигенно, да? Сразу слюнки потекли. Хоть он и не на сковородке, а просто. Пум, замат. У вас нос вспотел, уважаемый. Да. Понюхать что-то захотел. Скользкий. Скользкий тип. Чеснок. Вот это тоже все стряхай. И оттуда выгребай. Изнутри, да. О, красава. Прям сюда закидываю. Угу. Красава. Что ты кряхтишь, как старый дед. Ты ж пацан. Потому что я старый человек уже, ребят. Да полно-ка. Какой с меня повар, елки-моталки. Нормально. Мне его кочегарить только, тадым, да. Все, нормально. Так, давайте я сам поперчу. Перчим. Ну и хватит. И сам посолю. Присолить наш фарш. Ну и хватит, наверное. Давай, мешай, Андрюха. Кто мешает, того бьют. Нет. Ну как бы ты помешал? Ложкой. Ну, попробуй ложку, у тебя получится что-нибудь. Мешай руками, конечно, Андрюх. И чеснок тоже, и лук. Все перемешивай тщательно. Как люля-кебаб готовишь? Вот так и делай. Как будто он люля готовил. Кто не работает, тот не ест. Правильно. Все. Лучок, чесночок. Я помню, по-моему, сыр еще добавлял. Сегодня без сыра. Сегодня без Андрюхиного сыра. Ветерок какой-то поднимается у О, нас. хорошо, хоть ветер. Кстати, МЧС прислал то, что это. Ветер, ты На нас вокруг, надвигается ты буря. гоняешь стаю душ. Вентилятор сам по себе крутится. Туда-сюда, в обратную сторону. Да. Рыбка у нас разморозилась. Я ее уже подсушил маленько. Вот такими тряпочками просто. Пускай пока полежит, тоже подпроветрится. Че, Андрюха, давай фаршировать грибы. Вот. Сейчас я ему покажу, как делать, и он уже сам будет, да. Давай, Андрюшка. Вот, короче, должен вот такой вот грибочек получиться. Фарш и сверху втыкаем обратно ножку. Давай. Ну, ребят, я уже ножку вынул. Вот она. Раз. Потренировался, так сказать. Раз. Берется фарш. Ну, где-то вот так. И сюда закидывается. Так? Да, приминай его туда. Ложечкой. Вовнутрь туда зафигарил там. Да. Вот туда его. Сильно не дави. Вот. Красавчик. Теперь обратно вставляем ножку. Вставляем. И фарш приминай по бокам. Ну, зачем ты так сильно давишь, Андрюх? По бокам фарш приминай пальцами. Теперь по бокам Да. вот так фарш. Раз. Раз, два. И у нас получилось что? Грибок с фаршем. Шампиньон с фаршем. Да. Ложится. Ну-ка, давай еще один. Вот. Далее. Берем еще один грибочек. Аккуратно. Аккуратненько, потихонечку. О. Раз, ножку сюда. Берем фарш. И сюда запихиваем. Мухи нам тут не нужны. Да, ребят, тут мухи, насосы летают. Начинается Кто? эти жуки Насосы? эти. Мухи Вот. насосы. Ну, можно еще немножко вот так вот. Раз. Вот. Все это мнем. Ложку сюда. Лучок в обратно. Берем ножичку, потихонечку вставляем. Вот Аккуратно, так. да. Не надо, вот так. Вот так. О, и приминаем. Мнем, прижимаем все. Можно погромче говорить, Андрюх. И у нас получается
шампиньон в фарше. Вот такое дело. Ложим. Оп. Дальше, ребята, вот теперь надо все это делать побыстрее. Вот так вот заделываем сейчас все грибы. Сейчас я им тоже помогу. Андрюха там тандыром занимается. Все, грибы готовы. Вот. Зафаршированы. Вот, осталось рыбу, короче, заделать. Рыбу сейчас я сам быстро заделаю. Что делаем с рыбой? Соль и перец. Все, больше ни хрена не надо. С двух сторон сейчас посыпем солью, перчиком. Все на решетку. Дожидаемся, когда тандыр побелеет, и отправляем все. Правильно, туда. С одной стороны поперчили. Также присаливаем. Надо посолить, да, Андрюха? Все правильно. Все, Я соль, перец. Что-то у нас Вот так новая вот еда прихватили. какая-то, да? Бац. Новая еда какая-то, да? Почему новая? Я... Со старыми дырами. Такого мы не делали. Вот грибы, шампиньоны в фарше. Да как не делали, делали. Делали, да? Вот, ну и с другой стороны, соответственно, также. Сейчас, походу, ливень будет, дождик уже начинается, там вон тучи какие идут. Блин, тандыр раскочегарился. Вот. Поэтому сейчас прям в темпе все заложили. Да. Андрюх, беги, короче, открывай крышку. Все, ребят, мы пошли закладывать. Все, бегу, открывай. Вот так вот все это выглядит. Беги, Андрюх, открывай. Мы справились с этой задачей. Теперь осталось дождаться, блин, и будет беда. Ну дождь нормально, походу, сейчас зафигарит. Сейчас ветрище, наверное, подымется. Будь здоров. Хорошо, я куртку одел. Ну я думаю, должно у нас там это. Там, в принципе, что там, этот, как грибы, да, блин, этот. Фарш с рыбой, мне кажется, сейчас это. Не особо долго, минут, наверное. Ну, полчаса максимум. У нас вообще беда, что творится, ребята. После такой жары, да? После такой духоты, вот именно. Тут все громыхает, блин, вообще беда. Ну еще там дыр-то весь остынет, нахер, под таким дождем. Блин, а как он не вовремя, а? Воу. Ну, МЧС передала, что порывы ветра до 24 метров в секунду. Ну, я надеюсь, крышу не сорвет у нас. Хорошо крышу сделали, да? Ну да. Вот с этим не успели, не вовремя, да? Блин, ну я надеюсь, что тандыр тут нормально. Ну, хотя в такой ливень хрен его знает. Страх. Беда, ребят, беда у нас тут. Воу. Ёпта, сейчас опять оторвется нахер. Походу уже... Так, что по заказу, да? А? По заказу все. Блин, надо, короче, сзади еще доску прибивать и вот так вот. Да. Помогите! Ребята, это жесть. Все оторвало нахер опять. Да. Все нормально, но ветер. Так, вроде стихия у нас закончилась. Андрюха он поправил обратно. Но дождь не прекращается. Прошло у нас, короче, полчаса, как мы зарядили наш тандыр. И надо посмотреть, что там. Что, придется в дождик идти смотреть. Но без камеры. Сейчас мы глянем быстренько. Да забежим обратно. Вот такое хреновое лето. Там, в принципе, уже все готово. Сейчас минуточек 5 еще постоит. И будем вынимать
Ну и, соответственно, покажем вам, что получилось. Достали все надо. Наше произведение искусства. Вот так вот все это выглядит. Вот в таком репертуаре. Вот Всё форелька, Все так стало грибочки. украшение строптивое. Смотрите, все так были большие грибочки когда-то. А теперь стали грибочки маленькие, рыба тоже такая тоненькая. Да не, ништяк, все готово. Вообще. Так, ладно, сейчас все мы это украсим, подукрасим и сядем за стол. Друзья, теперь самая аппетитная часть нашей рубрики — дегустация. Да, Андрюшка? Да, дегустация сейчас, ребята, будет. И погодка на улице вообще восхитительная, ребят. После дождичка, как говорится, в четверг. И как раз сегодня четверг. Да. Смотрите, муха в стопке лазит. Давай, что, наливай, Павел, стопочки. Блин, вы только посмотрите, а ну как под такую закуску не выпить, а? Рыбки я вот тебе положу, Андрюха. Тихо, Славик, подожди. Давай. Ну ладно, нормально. Рыбки. Грибочки. Шикардосина. Вообще, как в ресторане. Да не говори-ка, Андрюха. По ресторанам, по Бах, ресторанам. бах. Бах, бах. Огурчик. Вообще, да. От такой закусочки, ребят, только мечтать бы. Вот это подача. Да, Андрюх. Ну что, Андрюх, за ужин бахнем? Давай, бахни. Давай. Ну что, ништяк? Ой, вообще помидорчик такой. Славик, что это за водка вообще такая? Мягкая вообще, блин. Где ты ее купил? Да где купил? В Бристоль заехал и купил. А мягкой, потому что мне просто вместо сахара используется фермерский мед, Андрюх. То есть завтра у тебя никакого похмелья не будет. Понял? Так что давай, Андрюха, пробуй грибочки. И хлеба не надо. Прям вижу ништяк. Блин, а хлеб я забыл порезать. Да. Шампиньончики, какие вкусные. Да там еще и фарш, ребят. Да, вообще прикольно. Вообще прикольно. Бац. Ты хоть ножки-то оставляй, как у этих. У хинкалей. Ножки нельзя есть. Ну что, ребят, рекомендую. Да ты рыбу попробуй, что ты рекомендуешь? Кого? Рыбу. Конечно. Давай рыбку. Ох ты, какая она. Форель. Да. Опа. Корочка хруст. Да кость куда-то с костями-то, Андрюха. А я не вижу без очков. Да денег. Да в тарелку ложи. Вот. Вообще, ребята, как классно, блин. В собственном соку. Я хотел даже с косточкой съесть. Вообще, ребята, жесть. Че, грибы тоже вкусные? Да, и грибы вообще. Бомба, ребята, бомба вообще. Так, вот это я сейчас все съем сам. Ты не будешь есть. Сам. Ну давайте. Проверим, но. Что тут Андрюха наготовил? Ну-ка вот сейчас в разрезе. Блин, неудобно. Хотел как лучше. А получилось, как всегда. Да не, ништяк. Ножку надо просто убрать. Да все, офигенно. Офигенный гриб. Бери да ешь. Что мы сейчас и сделаем. Вообще жесть. Блин, бомба. Фарш в сочетании с грибом просто идеально.
Если приготовите, скажете, нахер мне ваши шашлыки. Не, бомба. Да, Андрюх? Вообще, не бомба, а мина, ребят, вообще, мина. Ты что, косточки не ешь? Ой, косточки кожу не ешь? Вот эти ем, их надо есть. Ну да, нормально. Ребята, даже и в ресторан не хочу идти, мне такого у них нету, ребят. Блин, ну грибы просто. Кайф. А я, ребят, хотел все это съесть, я уже наелся. Одну рыбу съел. Ну-ка, рыбку надо попробовать тоже. Хрустящая корочка. Бомба. Ну, рыбу тоже. Да все готово. Что тут? Рыбе и грибам-то много не надо. Тем более при такой температуре. Сколько мы держали? Ну, минут 30, наверное, у нас прошло. Так, рыбка. Под дождик-то, ребят. И прям по 2000. Вкусно. Зовите мне этого повара. Ребята, вам тоже всем приятного аппетита. Блин, офигенно. Да? Кофточка. Кость приглотил. Такая вкуснятина, ребят. вообще. Давай, Андрю, баллы свои топи. Ну что, ребят, приятного всем аппетита. А сейчас я скажу оценочку. Ребята, вы охереете. 1000 баллов из 1000. Оба. Вообще, грибочки, все. 1000 баллов из 10. Ну, короче, ребят, это я шучу. 1000 баллов я даю из 1000. И одна такая, вот и песенка есть такая. Ты узнаешь ее из 1000 По словам, по глазам. по голосу. До свидос. Рекомендую вот это все приготовить. Кстати, я это готовил тоже. Как ты и готовил, можно сказать. Я это готовлю, ребят, я особенно грибочки, рыбку, Славик там что-то персил там туда-сюда. Ребят, я офигеваю, такая вкуснятина вообще. Моя оценка, уже скажу прямо, 10 из 10. Всем пока! Ладно, ребят, все ссылочки в описании там на все, короче, на все, что захотите. Все ссылки в описании, сами все знаете. Вот, с вас лайкосик, подписка. Блин, кстати, ребят, подпишитесь. До хрена смотрят без подписки. Вот. Ну а мы с вами прощаемся. До следующего влога. Всем пока!